Здравствуйте, дорогие гости моего канала и мои подписчики. Сегодня я предлагаю вашему вниманию расклад, что стучит, что гремит. На пороге стоит три варианта. Первый, второй, третий. Все как обычно, выбирайте. Я благодарю вас за лайки. Вижу, что действительно ставите лайки там, где я и просила, да, свой лайкаете, соседний лайкаете. У кого нет времени, пишут плюсики, смайлики. Большое спасибо, канал поднимается потихонечку. Развивается, и, конечно же, это благодаря вам. Вижу, как число подписчиков растет, все больше и больше позитивных отзывов, ну и, конечно же, это благодаря вам. И я надеюсь, вы выбрали. Если вам нужно больше времени, поставьте на паузу, а я приступаю. Итак, первым пунктом будем смотреть, что стучит. То есть то, что вы узнаете, что скоро войдет в вашу жизнь. Еще пока не вошло, не входит. Да, по срокам забыла сказать. Максимум 2 недели. Для кого-то, у кого очень насыщенная жизнь, может проиграться за 2-3 дня. У кого более размеренная, да, то максимум 2 недели. Давайте посмотрим, что стучит. То есть вести о том, что скоро что-то войдет в вашу жизнь. Пока только известие о том, что, да, ну, надо ожидать. Итак, что стучит в вашу жизнь? Так, некая императрица. Так, здесь может быть такое, что вы решите разорвать отношения с некой императрицей. Женщина по статусу, по возрасту старше, либо ваш руководитель. Вы решите, что пора идти за новой мечтой, потому что ну, уже эти отношения вас не устраивают. Может быть такое, да, что императрица ваш руководитель, императрица для мужчин, женщина по статусу, по возрасту старше, либо же мама, либо же ваша жена. Для некоторых это может быть и новое знакомство, потому что императрица повернута к нам лицом. Это может быть новое знакомство. Или вам, допустим, скажут, да, что скоро мы вас познакомим с некой дамой, которая может вас продвинуть по карьере. Для мужчин, конечно же, это знакомство. Для девушек, допустим, вам пообещают, что эта женщина поможет вам там, в решении каких-то вопросов, жилищных, не знаю, финансовых, рабочих, тоже может быть, да. Но вы решите почему-то, что это вас немножко не устраивает. Да, это вперед, это путь за своей мечтой, за своей звездой, да, как бы она поможет вам в этом, либо вам скажут, что вот эта женщина может вам помочь, обратитесь к ней, либо мы тебя познакомим, сведем с этой женщиной, да, может быть такое, но вы немножко будете, возможно, недовольны тем, что не в полном объеме исполнит желаемое. Да, вы действительно от этой императрицы пойдете за новой звездой, но вы придете к тому, что немного не то. 9 кубков – это, конечно же, чувство получения желаемого, но не в полном объеме. Здесь может быть, не до конца, что-то да не до конца. Да? То есть, ой, извините, не увидела, сейчас я опущу ниже. Немножко да не то, да, хотелось бы с перламутровыми пуговицами, вот что-то типа такого. Поэтому вы узнаете скоро весть о том, что некая императрица может вам помочь исполнить какую-то звезду, куда-то отправиться, куда-то переехать, может быть, и вас это немножко, разочарует, потому что не то, что хотелось бы, то да не то, да, немножечко не так. Но это если в общем. Это может быть, допустим, вам пообещают там новое жилье, окажется, что оно немножко дальше от работы, да, вам пообещают новую работу, вы ожидали или меньших, допустим, обязанностей или большую зарплату. Но зато, тем не менее, для вас это продвижение. Все же по карте дурак, да, вы идете к своей мечте маленькими шагами, но вы двигаетесь. Будет какое-то но. Какая-то ложка дегтя будет в этом известии, да, в этой бочке меда. Ну что ж, а теперь давайте смотреть, что гремит. Гремит – это вести издалека. Что вы узнаете издалека? Что для вас будет какими-то вестями от родственников, от знакомых, да, откуда-то издалека. Итак, слушайте, вы узнаете о том, что какой-то поиск закончился полностью, завершился под ноль. Не знаю, что вы искали. Здесь может быть обучение, но вы найдете то, что вы искали. Здесь вам могут сообщить о том, что да, то, что вы искали где-то там, допустим, вы давали какой-то запрос, вы кого-то просили что-то найти, либо же передать документы на поступление, да, может быть, это будет весть издалека,
о том, что, ну, допустим, вы через интернет что-то посылали, и то, что вы искали, оно закончится. Причем закончится благополучно для вас абсолютно. Да, десятка мечей говорит о том, что это завершение, болезненное завершение, да, крах надежд. И здесь же нет, здесь будет завершение, но вы наоборот поймете, ой, ну и хорошо, что так сложилось. Вы получите желаемое, при этом ничего не потеряв абсолютно. Да, и карта Мир говорит о том, что это завершение под ключ, начало нового цикла. То есть придет весть о том, что то, что вы искали, делали запрос, либо спрашивали, либо подавали где-то документы, да, карта обучения тоже может быть, да, то есть вы выйдете, ну, скажем так, получите известие о том, что вы вышли победителем из этой ситуации, получили желаемое, либо же ничего не потеряли, хотя могли значительные потери понести, да, буквально крах надежд. И для вас это будет переход на новый уровень. Это может быть действительно вы подавали документы на поступление, потому что отшельник часто говорит о получении новых знаний, да, отшельник часто говорит о том, что это путь к просветлению, и вы поймете, что да, теперь вы переходите на новый уровень, то есть вы где-то поступили, будете обучаться, да, либо же может быть такое, что придет сообщение в интернет, через интернет, да, о том, что да, следующий цикл, следующий уровень вами, ну, то есть закончит предыдущий и начат новый. Здесь скорее об этом. Давайте посмотрим. Ну, в личной теме могу сказать, что здесь может быть такое. Вести издалека, особенно если вы искали какого-то партнера издалека, кого-то искали знакомого, друга, либо же, да, потерянную девушку или мужчину. Здесь, может быть, вы найдете и поймете, ну и хорошо, что нашла, потому что ну, здесь парень сидит такой, думает, ну хорошо, что да, ничего не потерял и как бы ничего нет. Здесь уже тогда карта Мир говорит о завершении. Особенно, если вы искали какого-то человека. Ну, в личной жизни я имею в виду, да, что вы его найдете, но придет чувство завершения. То есть и хорошо, что я его нашел, и теперь я понимаю, что здесь уже ничего не ждет. Здесь может быть об этом, особенно если вы искали какого-то знакомого, либо искали бывшего мужчину тоже, да, может быть такое. Ну что ж, давайте смотреть, кто на пороге стоит. То есть кто войдет скоро в вашу жизнь. Ну, здесь скорее никто, здесь нет фигурного аркана, поэтому могу сказать здесь, что войдет в вашу жизнь. Вы сможете выпутаться из каких-то сковывающих обстоятельств по работе. Здесь очень может быть, вы не могли закончить контракт, вы не могли разорвать контракт, вы не могли уволиться, да. Здесь скорее вы были каким-то образом связаны обязательствами, но вас позовут в прошлое. Поэтому, скорее всего, на пороге стоит возможность выпутаться. Допустим, вы не могли сменить работу, потому что ничего подходящего найти не могли. Здесь вас позовут назад куда-то в прошлое. Может быть такое, да, что вы сможете выпутаться и пойти, но куда-то. Либо же эта карта прошлого еще иногда говорит о том, что это та должность, которую вы занимали, либо та сфера, в которой вы уже работали. Тоже может быть, да. То есть здесь скорее выпутаться из каких-то обстоятельств, которые не давали вам дышать полной грудью, которые вас сковывали, которые вас были обязательства перед кем-то, перед чем-то, да, в работе. И тут скорее войдет предложение возобновить какие-то отношения рабочие, либо же вернуться на такую же должность, на прежнюю должность, может быть, об этом. Здесь скорее придет предложение возобновить прошлый опыт и избавиться от каких-то все же обязательств. Может быть, рассчитаться с долгами, да, вы не могли уйти, потому что у вас какие-то кредиты, и вам нужно было работать. Здесь вам сделают предложение, которое поможет вам избавиться от этих кредитов, от этих обязательств. Что ж, давайте посмотрим. Итак, дверь открывает. То, что сейчас войдет в вашу жизнь, уже вот-вот на пороге, события ближайших 2-3 дней, максимум 2 недель. Итак, что входит в вашу жизнь? Что нового войдет? Ух ты, неожиданные вести. Здесь могут быть, кстати, проверки. Так, издалека придет сообщение о том, что вам нужно будет срочно куда-то уехать. Это будет внезапное сообщение. Причем это будет через интернет, через переписку. Да? Это письма, сообщения, звонки откуда-то издалека. Что вам неожиданно нужно уехать и вернуться, скорее всего. Часто это карта ухода и возвращения. Да? Неожиданное известие, что вам срочно нужно куда-то уехать. Неожиданная проверка.
либо же неожиданная весть, которая заставит вас на время поставить на паузу, развернуться и пойти в другую сферу, другую отрасль, да, может быть такое, что, ну, немножко развернуть свою жизнь в противоположную сторону, но ждите вести издалека. Давайте посмотрим, наверное, чуть глубже, потому что что за вести? Ну, там, где вы были победителем, да, там, где вам нужно защищать свои права, почему нужно уйти? Ну, потому что пора начинать новый цикл, да, карта Солнца. Здесь будут перемены к лучшему. Почему для вас это будет столь неожиданно? Нет, здесь все благополучно. Просто для вас первым, скажем так, реакцией на это сообщение будет шок. Потому что рыцарь мечей, здесь грозовые тучи, да, неожиданное известие, что нужно куда-то отправиться. Здесь скорее приятные сообщения от некой королевы жезлов о том, что вас ждет праздник, вас ждет легкость, да, возможно, тройственный союз. То есть, может быть, издалека вас пригласит какая-то королева жезлов, приезжай, готовые тебя принять, готовые встретить, да, то есть, а для вас это, ну, не готовы сейчас, допустим, нужно брать отпуск, нужно отпрашиваться с работы, нужно что-то такое, да, может быть, если вы в поиске работы, это может быть и по работе, предложение, но куда-то придется отправиться, допустим, переезд в другой город или в другую страну, тоже, может быть, за пределы вашего города, либо переезд даже в другой район города, может быть, смена жилья, да, произойдет, но здесь все к лучшему, потому что карта Солнца, наоборот, прольете свет, начнете новый день, там, где вы, в принципе, на высоте, да, храбрец, карта храбреца, карта отстаивания своих границ, поэтому нет. Здесь приятное предложение тройственного союза, возможно, да, либо же просто приглашение на праздник, приглашение на выпивку какую-то, да, то есть, может быть, на какой-то, ну, пройдете там замечательное время. Для кого-то, может быть, и так. Для кого-то, да, это может быть действительно приглашение в тройственный союз, то есть давай работать втроем. С некой королевой жезлов. Там, где вы специалист высокого уровня, для вас это будет, карта Солнца говорит о том, что это будет новый этап вашей жизни. Но для вас это будет крайне неожиданно, что нужно будет куда-то отправиться. Вот эта дверь открывает. Ну и что на порог вступает, то есть события буквально, вот, да, кто или что войдет в вашу жизнь и входит всерьез и надолго. Так, ну здесь это сообщение заведет вас в тупик, да, и вы не будете знать, что делать, будете очень долго с этим разбираться. Рыцарь Пентаклей, затянутая обстановка немножко, да, это действительно сообщение, да, Паш Кубков, это сообщение заставит вас задуматься. Пока вот в ближайшие эти 2-3 дня, 2 недели максимум, вы не сможете принять решение, потому что либо нужно будет ждать, как карта медленная. Да, это медленное продвижение вперед, но это самая медленная карта в колоде. Поэтому, может быть, да, вы будете в тупике, потому что нужно подождать, еще пока не все известно, еще вы обдумываете, да, либо же вам сделают предложение. Вот это, которое нужно дождаться. Допустим, через месяц вы можете отправиться куда-то, да, то есть будет приглашение, будут бумаги, будут сообщения о том, что давай, мы готовы там принять на работу, там, да, либо приезжай в гости, но время нужно будет для того, чтобы реализовать это желание, либо же вы пока очень медленно будете принимать его самостоятельно, то есть вы задумаетесь и очень надолго, кстати, задумаетесь, потому что все же рыцарь Пентаклей говорит о том, что медленный процесс обдумывания, да, и вы не будете знать, что ответить, потому что здесь все-таки рыцарь, Паш Кубков отвернулся к нам спиной, то есть я молчу, я пока не могу дать ответа, я не знаю, что мне ответить, поэтому здесь скорее об этом. Ну что ж, вот такой расклад сегодня был для вас, а я вам желаю удачи и всего наилучшего. Мы переходим к варианту номер 2. Итак, вариант номер 2, двоечки, давайте посмотрим. Итак, что стучит? Это весть издалека о том, что скоро кто-то или что-то войдет в вашу жизнь. Пока еще действовать рано, вы просто узнаете о том, что кто-то стучится в вашу жизнь, какие-то известия стучатся, какие-то перемены стучатся, но они пока не будут происходить, да. То есть это планы, надежды, которые скоро войдут в вашу жизнь. Итак, давайте смотреть. Опять же, по срокам повторюсь, для кого насыщенная жизнь 1, 2, 3 максимум недель, у кого размеренная жизнь, ну, до 2 недель, да, то есть я устанавливаю такие сроки. У кого-то этот прогноз может проиграться за 1 день. Итак, что
стучит в вашу жизнь? Вести, которые вы узнаете о том, что скоро вас ждут перемены. Какие перемены вас ждут? Вести из-за границы, либо сдвиг с мертвой точки, если у вас были препятствия. Так, ну здесь может быть такое, что какие-то препятствия связанные с временной работой. Да, карта башни говорит о стабильности, но здесь о работе, о стабильности, но здесь башня разрушена. И эта башня может говорить о работе временной, о работе сдельной, да, сколько сделал, столько получил, о работе, которая удаленная. Когда ты вроде бы как работаешь, но на работу не ходишь, да, то есть это такая какая-то не совсем работа не совсем рабочая. Здесь будут какие-то неожиданные перемены. Возможно, да, карта метла может говорить о чистке, о изменениях, о том, что будут какие-то метаморфозы, очень неожиданные для вас. Для кого-то это может быть действительно какая-то чистка, узнаете, да, о том, что это какая-то чистка, ну, допустим, в другом офисе. У вас там, допустим, есть дочернее предприятие, либо же вы находитесь в одном офисе, ой, опять высоко поставила, извините, а у вас есть центральный офис, может быть такое, да, то есть тут скорее чистка, это может быть, да, особенно карта гора говорит о том, что вы узнаете о том, что происходит чистка именно, допустим, в центральном офисе, либо главном офисе, да, то есть тут может быть такое, это вроде бы как и ваша работа, но в то же время и не ваша работа, то здесь скорее придет известие о том, что, да, нужно будет почистить какие-то кадры где-то вдалеке от вас. Если вы, допустим, предприниматель и действительно у вас есть несколько там точек, да, несколько офисов, то, может быть, там нужно будет произвести чистку персонала. Просто даже уборку, кстати, тоже может быть. Для кого-то могут предложить временную работу по уборке. Тоже может быть, да, то есть нужно будет что-то почистить. Это может быть, ну, не знаю, там, допустим, даже очистка кадров, да, вас могут попросить, если работа ваша связана с этим, да, я не говорю только об уборке как таковой, да, чистке помещения, а о том, что, допустим, да, давай-ка почисти мне бухгалтерию, давай-ка, да, временная работа, причем из-за границы, либо же, ну, вдали от вашей местности, может быть такое, да, то есть почисть мне бухгалтерию, почисть мне кадры, посмотри-ка, пожалуйста, что мне тут нужно на компьютере почистить, тоже может быть, да, то есть особенно если вы айтишник, допустим, да, то есть там через удаленку как-то, может быть такое, то есть здесь скорее стучит возможность где-то подработать вдалеке, ну, и каким-то образом это связано либо с неожиданным, да, предложением, либо с чисткой. А уж чистка каким образом у вас проиграется, я не знаю, очищение чего может быть. Что ж, давайте смотреть, что гремит. Это вести издалека о ваших знакомых, близких, либо из-за границы, либо же, да, кто-то, кто вдалеке от вас, кто скоро к вам проявится, объявится, кто скоро вам позвонит, напишет откуда-то издалека. Итак, какие вести вас ждут издалека? О новом начале. Кстати, от ребенка, если ребенок далеко. Слушайте, ну, давайте еще добавлю. Потому что новое начало, дети. Аист, кстати, о переменах у детей, если у вас взрослые дети. Аист о том, что, возможно, ваш ребенок станет скорой мамой или папой, да, то есть аист приносит детей, тоже может быть, аист вьет гнездо, может быть, ваш ребенок создает новую семью, тоже, но в связи с беременностью очень может быть, потому что аист и ребенок это часто именно рождение нового ребенка. Это может быть и о том, что, да, кто-то из ваших родственников забеременел тоже. То есть это классический пример. Аист еще и 2 ребенка. Здесь может быть новое начало, новая семья в связи с беременностью. Тоже может быть. Что еще может быть? Ну, здесь явно не вы, потому что вести издалека это кто-то из родственников и знакомых забеременел, либо создал семью, либо создал нечто новое. Кстати, аисты еще и говорят о новом жилище, потому что здесь аист вьет гнездо, да. Может быть, ваш ребенок переехал на новую квартиру, либо кто-то из ваших знакомых тоже может быть. Давайте немножко добавим все же, да, потому что о чем еще? Кто-то ищет что-то. Так, ну да, здесь вы узнаете о том, что у кого-то перемены, кто-то ищет новое, либо действительно жилье, кстати, может быть такое, да. То есть лис в поиске чего-то. Это может быть новое предприятие, потому что лисица ищет улов, да. Это может быть начало нового предприятия кого-то из ваших знакомых. Грандиозные перемены, смена места жительства, места работы по грубу идет, также по грубу идет, да, допустим, смена фирмы.
Смена рода деятельности, смена жилья, допустим, тоже может быть, да, то есть вас ждут приятные известия о том, что кто-то начинает нечто новое, какие-то перемены их ждут, да, и здесь грандиозные прям перемены, человек явно ищет возможности новые, да, то есть вас ждут такие известия издалека. Ну, теперь давайте посмотрим, кто на пороге стоит, кто скоро войдет в вашу жизнь. Гости, новый человек, новые планы, новые перспективы. То есть кто или что на пороге. Итак. У вас опять идет метла. Так, но здесь может быть такое, что вам почему-то захочется уединиться, может быть, дома навести порядок. Здесь может быть сообщение о том, что да, на время сад запущенный, на время у вас появится какая-то возможность уйти в себя и заняться домом. Это может быть ремонт квартиры. Может быть, вы решите, что все, да, уже слишком все запущено, пора делать ремонт квартиры. Это, кстати, карта гадалки скорее говорит о том, что вы получите какой-то, не знаю, импульс, информацию, да, из подобных источников типа моего канала, либо других каналов. Я думаю, вы подписаны не только на меня, да, то есть какой-то придет сообщение из Вселенной, да, скажем так, сама судьба вам подкинет какое-то известие, не знаю, идею, да, о том, как почистить свое жилье, как почистить. Кстати, для кого-то это может быть чистка и, допустим, да, от негатива. Тоже может быть чистка дома, потому что вы прямо увидите, что у вас, кстати, какой-то может быть подклад, либо вам покажется что-то такое, да. Может быть, сегодняшний расклад у вас немножечко, может, вы регулярно делаете чистки, и вот придет вот вам тогда подсказка, вам пора чиститься, да, потому что у вас там явно уже застоявшаяся энергия, болото, да, то есть тут негатив какой-то собрался. Я не вижу, чтобы здесь кто-то что-то делал. Если бы кто-то что-то делал вам, то был бы, наверное, была бы змея, наверное, или крысы. И здесь нет, здесь скорее пришло время, и Вселенная таким образом, да, вам говорит о том, что вам пора почистить жилье, вам пора почистить свой дом, вам пора сделать ремонт, вам пора почистить свое тело, свой разум. И здесь скорее об этом, да, то есть тут никто на пороге не стоит, здесь скорее вы для себя решите, что вам пора заняться собой. Может быть, действительно сделать там пару дней детокса, да, может быть, почистить жилье, может быть, почистить, не знаю, буквально свое пространство от ненужных людей, от ненужной информации, от грязи, от чего-то такого. Что ж, давайте смотреть, а кто дверь открывает? Итак, кто вашу дверь открывает? Давайте посмотрим, какая дверь для вас вскоре откроется. Для одиноких однозначно в вашу жизнь входит перспективный ключевой мужчина. То есть для вас открываются возможности, либо откроет эту дверь мужчина, а корабль говорит о новых целях, путешествии, переезде. Но корабль — это слишком глобальная карта, чтобы говорить только о переезде. Для кого-то это может быть приезд к вам, мужчины, а также может быть, что этот мужчина откроет для вас дверь. Этот мужчина может быть издалека. Он приедет к вам, либо в вашу местность, да, либо мужчина не местный. Он откроет вам, даст вам ключ к открытию каких-то новых дверей, к переменам к лучшему, к поставлению новых целей. Может быть, вы решите изменить свою жизнь полностью, кардинально, да, по ключу это возможно. То есть он даст вам нужную информацию, он даст вам нужные связи, нужные, там, не знаю, телефоны какие-то, да, то есть вот туда можешь обратиться, тебе помогут. Давайте посмотрим, что за дверь откроется, потому что, вот здесь явно мужчина, скорее всего, не из ваших мест, он смотрит на дверь, он даст вам ключ к новой двери. Давайте спросим, что за дверь откроется. На кассете урожая. Здесь скорее результат какой-то получить. Что за результат?
тот, о котором вы очень давно думали, тот, который вы планировали, тот, который... Кстати, карта совы может быть еще говорит, что вы будете работать в партнерстве. Он не просто даст вам ключ, он будет работать с вами в паре. Все-таки совы парная карта, да? Также совы глубокомыслящий процесс. Поэтому, может быть, нужно будет что-то завершить. Вы давно не могли что-то отрезать. Вы давно хотели получить какой-то урожай, накосить, допустим, урожай, да, это накосить денег, может быть. И здесь об этом. То есть мужчина даст вам, откроет двери, даст вам ключ к некой двери для того, чтобы завершить что-то, для того, чтобы получить какой-то результат, тот, о котором вы очень и очень давно думали, планировали и долго вынашивали какую-то идею. Сможете ли вы сделать это? Да, карта звезды говорит о получении желаемого, да, это исполнение заветных мечт и желаний. Но вам нужно будет сделать перемены, приложить максимум усилий. И может быть такое, да, что обратиться еще к какой-то женщине, которая немножко старше вас, возможно. Она вам может помочь, потому что медведь говорит о том, что это прикладывать колоссальное количество энергии, то есть вкладываться полностью, да, не так, что там на 10%, а ожидать, или там, а результаты ожидать на 90%. Нет, здесь придется наоборот вкладываться на 100%, потому что медведь это действительно колоссальный труд, но перемены необходимо будет предпринять, и поможет вам в этом женщина. Либо это должны быть перемены в отношениях женщины, если она ваш руководитель, тогда да. Но вы придете к желаемому, особенно если вы хотели сменить работу. Но здесь, кстати, не могу сказать, что о работе. Не у всех будет о работе. Здесь может быть завершение проекта. Здесь может быть перемены какие-то. Здесь может быть завершение какого-то дела. Да? То есть может быть об этом вы придете, но нужно будет либо завершить или изменить отношения с этой женщиной, либо приложить, да, сделать перемены и вложить как можно больше усилий. И в этом вам может помочь женщина. Вот такие двери для вас открываются. На порог вступает. Давайте посмотрим, кто входит в вашу жизнь. Новые знакомства, новые перспективы. Кто или что входит в вашу жизнь. Итак, в ближайшие 2 недели кто или что войдет в вашу жизнь. Опять же, ключ. Верный друг, сердечный друг. И перемены. Но смотрите, здесь, конечно, ключевой вопрос. Откроется ключ, вот этот ключ. И смотрите, опять же, добрый сердечный друг. Здесь очень может быть, да, что будет действительно знакомство с молодым человеком, ключевым мужчиной, который, возможно, не из ваших мест. Здесь карты то же самое говорят, то есть входит ключевой, верный товарищ и друг, сердечный друг тоже, да, который тоже, возможно, издалека. Тут карта корабля возле мужчины, здесь карта аиста возле собаки. Поэтому может быть, что мужчина, перелетный, да, мужчина либо не из ваших мест, либо он откуда-то, либо вы, если, допустим, да, находитесь в другой стране, то тогда мужчина местный, как бы постоянный житель, а для вас он иностранец. Может быть об этом. Поэтому здесь входит некий человек, который будет для вас верным другом и товарищем, который будет ключевым для вас. Он, скажем так, он даст вам необходимые ключи к решению всех ваших проблем. Давайте спросим, в чем это будет, да, то есть это будет рабочая сфера, дружеский, новый друг может, да, войти, как хороший товарищ, который будет помогать вам по жизни, либо это сердечный друг, да. В чем будет тут ключ? Скажем так, это действительно важный человек, судьбоносный человек, который по клеверу вам подарок судьбы, потому что клевер – это дар судьбы. Клевер – это вам ничего не нужно будет делать, судьба сама приготовила вам нового человека, судьбоносного человека, и по клеверу это будет, скажем так, судьбоносная встреча. Карты все же не показали. Это будет любовная или рабочая тематика. Давайте еще 2 карты для симметрии. Итак, в чем его роль? Он будет другом. Нет, здесь явно не любовная сфера. Этот человек будет вашим другом. Этот человек будет вашей опорой. Возможно, он просто знакомый хороший, да, он просто будет вам помогать. Это будет действительно для вас, он будет другом. Может, человек и будет в вас влюблен, да, если вы девушка, конечно же.
Но здесь явно друг входит. Добрый, верный товарищ и друг, который будет, ну, френд-зона будет, в крайнем случае, с вашей стороны, однозначно важный человек, который поможет вам, подскажет и будет вас курировать. Это подарок судьбы. Поэтому готовьтесь к новому человеку в вашей жизни, который будет вам помогать, будет вас продвигать, будет давать вам ключи к решению ваших вопросов. Да, это хороший помощник, допустим, это хороший, там, не знаю, секретарь ваш может быть тоже. Мало ли, каким образом мужчина может вам помогать. Вот такой мужчина входит в вашу жизнь. И вот такие перемены у вас на пороге. Я вам желаю удачи и всего наилучшего. Мы переходим к варианту номер 3. Итак, третий вариант троечки. Давайте посмотрим. Итак, первым пунктом, что стучит? Перемены, которые скоро войдут в вашу жизнь, вы пока о них только узнаете, но они еще пока не войдут. Да? То есть это новости о том, что вас скоро ждут перемены. Они не произойдут в загаданный нами срок. Кстати, по срокам я устанавливаю не более 2 недель. Но у кого насыщенная жизнь, может быть, этот прогноз проиграется уже в течение 2-3 дней. У кого более размеренная, да, и, скажем так, день сурка, то может быть в течение 2 недель. Но не более того. Поэтому давайте посмотрим. Что стучит? Вести о переменах, которые скоро войдут в вашу жизнь. Это еще не перемены, это просто вести, сообщение о том, что скоро ждут перемены. Итак, какие перемены вас скоро ждут? Король Пентаклей. Так, немножко высоко. Можете узнать вести? Карты не хотят говорить. Ну что ж с нашими троечками? Карты перестали рассказывать троечкам. Все чаще и чаще выпадает пустая карта. Но смотрите, вы точно узнаете о том, что ждет какое-то завершение. 10 мечей, завершение сценария, завершение болезненной ситуации и, наконец-то, выход. Да. То есть вы узнаете, что скоро завершится какая-то ситуация, и вы сможете выйти из негатива. Король Пентаклей – это может быть вести о том, что да, какой-то мужчина что-то закончил. Это может быть негативные какие-то действительно сообщения о том, что да, у него какие-то проблемы, у него закончилась работа, там, я не знаю. Ну, король Пентаклей, мужчина земного знака, скорее всего, либо владелец денег, может быть об этом. Для кого-то, да, ну, давайте разложу, чтобы не быть голословной. Все же карты не захотели говорить больше, но мы сейчас попробуем немножко. А давайте на другой колоде спрошу. Раз на это они хотят говорить про работу. Угу. Сейчас, минуточку. Слушайте, ну здесь вынужденный отпуск. Здесь может быть такое, вот не хотела говорить, может быть такое, что действительно руководство на время закончит работу. Вынужденный отпуск, разочарование от того, что я в отпуске. Ну, для кого-то может быть, конечно, полично, но я думаю, что нет. Здесь скорее разочарование от того, что придется уйти на какой-то момент в отпуск. То есть вам скажут, сейчас мы закрываемся там, на 2-3 дня. Либо работы нет, не могли бы взять на свой счет. Либо же, ну, то есть какой-то отпуск. Это может быть пауза в поиске работы, и это вас разочарует. Допустим, нет работы, да, убивает вас эта ситуация. Может быть такое, кто в поиске чаще всего, да. Либо же вынужденный отпуск, который вас, ну, почему-то разочарует. То есть я не вижу, чтобы вы в этот отпуск спланировали себе быстренько какой-то отдых, вылазку на природу, да, то есть наоборот использовали его во благо, как чаще всего и нужно поступать, да, если выдалась какая-то минутка свободная, какой-то отпуск, нужно быстренько рвануть куда-нибудь, что все время откладывалось. И здесь скорее разочарование о том, что, блин, и что ж теперь с этим делать? Ну, здесь, то есть будет какой-то, да, то есть это еще не войдет в вашу жизнь, это только известие о том, что, да, будет некий отпуск, будет некая пауза в работе, возможно, да, либо пауза в отношениях с каким-то королем Пентаклей, но, скорее всего, что это придет через женщину. Женщина по статусу, по возрасту вас старше, да, руководитель, возможно, либо мама вам сообщит об этом. Поэтому здесь будет какое-то такое, ну, немножко разочарование. Может быть, вы знаете о каком-то своем друге, брате, знакомом, не знаю, кто такой вам этот король Пентаклей, о том, что, да, у него что-то завершилось, некая пауза. Может быть, пауза в ваших отношениях с ним, да, то есть, ну, какие-то сплетни дойдут. Ну, вас это немножко разочарует.
Давайте посмотрим, что гремит. А вот это уже вести издалека. Да? Кто или что издалека вам что-то сообщит. То есть вести от знакомых, которые находятся где-то вдалеке. От некого короля кубков, либо о короле кубков. И королеве мечей. Что пора собираться. Так, ну смотрите, здесь может быть, вы узнаете, что кто-то из ваших знакомых, король кубков, это может быть мужчина водного знака, королева мечей, женщина воздушного знака, да, либо же мужчина выпивающий, эмпат, тонкодушевной организации, может быть, да, то есть такой кубковый король, водный король. Женщина холодная, безэмоциональная, может быть врачом, либо юристом, да, допустим, либо работать в форме в униформе. Здесь может быть, что эта парочка собирается либо к вам в гости, потому что здесь возрождение, примирение, воссоединение. Если у вас есть такие родственники, они собираются к вам в гости. И для вас это будет не очень приятная ситуация, потому что здесь рыцарь мечей глотнул шпагу, да, блин, они мне как ком посреди горла, да. То есть, ну, и что мне теперь с этим делать? Это может быть. Также вы можете узнать просто о том, что кто-то из ваших там знакомых, какой-то, кстати, бывший любимый мужчина, может быть, да, собирается создавать семью с некой королевой мечей для вас. Это тоже будет неприятное сообщение почему-то. Да, рыцарь мечей говорит о том, что, ну, как бы не очень хорошая ситуация, не очень приятно вам будет эта весть. Здесь действительно станет поперек горла. То есть ждите каких-то сообщений, что-то у наших троечек не все хорошо. Я вижу, троечки настроены просто не очень хорошо на всю жизнь, скажем так, да, и последние, ну не знаю, может недели две, одни негативные прогнозы. Так, троечки, берите себя в руки. Потому что даже карты не видят хороших перспектив. У вас явно тут, ну, это может быть ваше умонастроение. Ведь на самом деле 90% это то, что происходит. Точнее, 10% это то, что происходит в нашей жизни, а 90% это наша реакция. Ищите положительные моменты во всем. Что бы ни происходило в вашей жизни, все происходит во благо. Просто вы почему-то видите только негативные стороны. Если вам выдался отпуск, либо вам сообщают о том, что будет пауза, отпуск, так используйте его для того, чтобы рвануть куда-то на отдых. Отправиться на природу, не знаю, там, на шашлыки с друзьями, пойти по шопинг себе устроить. Ну, то есть всегда можно, да, ну, жениться бывший любимый мужчина. Флаг ему в руки, транспарант на шее. Если замуж выходит невеста, неизвестно кому повезло. Пусть это королева мечей теперь с ним мучается. Это всегда можно найти положительные моменты. Поэтому, троечки, берите себя в руки. Мне не нравится ваше умонастроение. Давайте как-то с этим что-то надо решать. Кто на пороге стоит? Гости, перспективы. Давайте посмотрим, кто входит в вашу жизнь, что входит в вашу жизнь. Итак, ну вот начинается отшельник. Я полежу в своей ракушке, никто меня не... Причем долго меня не трогайте, не надо мне никаких отшельников, не надо мне никаких гостей, пусть ко мне никто не входит. А что же это такое? Умеренность. Время и умеренность. Это очень долго я в отшельниках. Но могу сказать, что тройка жезлов наконец говорит о том, что перспектива у вас все же появится. Вы слишком долго закрылись от внешнего мира. Вы слишком долго находитесь в своем гробу. Вы слишком долго закрывались от людей, отворачивались от перемен. Перемены вас настигнут. Тройка жезлов – это получение каких-то документов, бумаг, отправление в новый путь, поставление каких-то новых целей. Но могу сказать, что это будет достаточно долго придется ждать. То есть если мы загадываем на 2 недели, вот к концу 2-й недели. То есть я так понимаю, мы находимся в депрессии, мы закрылись в своей ракушке, и мы внешний мир к себе не подпускаем, причем достаточно давно. Так? Давайте посмотрим по тройке жезлов, что войдет в вашу жизнь. Тройка жезлов – открытие горизонтов, открытие перспектив. Здесь эта птичка держит какую-то брошюрку, какую-то бумагу. Да? Это может быть письмо, сообщение, бумаги, пакет документов, я не знаю, разрешение. Это может быть виза, это может быть все что угодно. Да, особенно если вы долго ждали визу, находились в закрытом состоянии, то здесь вы ее наконец-то получите. Давайте посмотрим, какие горизонты для вас открывает тройка жезлов. Ну, то, что вы давно хотели, то, что порадует ваше сердце, отправиться. Ну, смотрите. И начать действовать, если вы девушка, да. Здесь для мужчин, может быть, придет огненная, страстная женщина, которая, в принципе, будет вам по душе, да, королева кубков. А также, ну, давайте еще добавим. Сейчас самолет пролетит.
Так, куда отправиться? Ну, кто-то, возможно, либо действовать начнете, либо вас королева жезлов позовет. И опять мы закрываемся. Так, ну вас ждут глобальные перемены. Колесо фортуны. Здесь может быть такое. Во-первых, вам сделают предложение. Наконец-то некая женщина вас позовет. Давай пойдем с тобой. Вы опять же закроетесь на время. Но я так понимаю, это нормальная ваша позиция на данном этапе жизни. Да, закрываться от всех. Не нужно закрываться в своей ракушке. Вас ждут по колесу фортуны перемены по судьбе. То, что вы заслужили. То есть тут закрывайтесь, не закрывайтесь, вам обойти эти перемены не удастся. Вас выдернет судьба каким-то образом из этого отшельника и заставит идти в новое. Да, вы снова будете закрываться. Сейчас, подождите, я закрою окно. Да, вам захочется закрыться, я подумаю, я не знаю, но карты говорят о том, что это судьбоносные перемены, и их стоит принимать. С чем они будут связаны? У каждого свое. Это выход из той зоны, в которую вы по отшельнику зашли, загнали себя сами и не хотите выходить во внешний мир. То есть судьба, ваша душа уже решила, что вам пора выходить из этого состояния. Оно разрушительно для вас. Вы себя разрушаете, вы пропускаете возможности, которые вам дает Вселенная. То есть вы закрылись в этом отшельнике и очень давно. Наконец-то, ну, скажем так, не нравится... Не хотите сами идти в новое, судьба потянет за волосы, буквально. Да, здесь судьба включилась. Поэтому вам, если сделают предложение куда-то отправиться, стать действенной, выйти из отшельника и стать действенной, то, что порадует ваше сердце, беритесь и не бойтесь. Вы опять начнете закрываться. Карты говорят, берите. Берите, вам пора идти в новое. Хватит сидеть на одном месте, хватит быть в отшельниках, хватит закрываться в своей ракушке. Итак... Что-то я сегодня, да, нравоучениями занялась для ваших троечек. Извините, но действительно вижу уже которую неделю, что вы как-то вот в расстроенных чувствах. И мне это не очень нравится. Я думаю, что, может быть, вам нужен такой немножко встряска. И посмотреть на ситуацию со стороны. Все ли так плохо, как вы себе нарисовали? Итак, давайте посмотрим, какие двери вам открываются. Итак, в ближайшие 2 недели какие двери для вас откроются? Внезапные перемены, сообщения, известия. Вскроется какая-то информация о том, что вам необходимо отправиться в путь. Очень неожиданно. Опять ваше умонастроение, вы будете разочарованы этим. Но король жезлов, вам необходимо действовать. Король жезлов укажет вам дорогу, он вам покажет направление. Поэтому внезапные перемены, вскроется какая-то информация, либо необходимость отправиться куда-то, обучаться, стажироваться. Да? То есть Верховная Жрица читает книгу. Это получение навыков, это получение информации, это получение знаний, это получение, да, ключ в руках держит. Поэтому может быть такое, что действительно вам нужно будет куда-то отправиться на стажировку, на обучение, на повышение квалификации. Для вас по башне это будет очень неожиданно. Вы прям, думала, может быть, это просто неожиданность. Нет, все же у вас до сих пор продолжается какой-то хаос в голове, потому что вы будете думать, боже, что же мне с этим делать, да? Здесь вот опять это ваше умонастроение. Все плохо, пессимисты вы какие-то сейчас, берите себя в руки. Но король жезлов вам укажет дорогу. Мужчина огненного знака просто покажет вам путь. Вам нужно сделать так, послушайте его, да, особенно если действительно будет в голове полный хаос, и не будете знать, что делать. Потому что неожиданные известия буквально настигнут врасплох. И будет действительно какая-то паника. Отправляйтесь в новый путь. Не переживайте, не берите все слишком близко к сердцу. Послушайте короля жезлов. Хорошо, давайте посмотрим. На пороге. Кто или что стоит на пороге? Что сейчас войдет в вашу жизнь? Что новенького? 8 пентаклей, работа, деньги. Но нужно будет поторопиться. Иначе ситуация зависнет с неким императором. Смотрите, здесь 8 пентаклей, видите, в руках у нее кошелечек. Поэтому это деньги, это работа. 8 пентаклей в классике – это работа. Поэтому здесь необходимость или возможность пойти быстренько заработать денег. Причем по 5 мечей это быстро. Быстро-быстро. От вас либо потребует внезапного реагирования, да, так, собирайся и завтра выходи на работу. Либо же это нужно будет
ну, что-то предпринять быстро, закончить быстро дела, не знаю, переехать куда-то быстро, да, то есть нужно будет реагировать очень-очень быстро. Это что-то из прошлого, либо связано с детьми, потому что 6 кубков, карта прошлого, детей, подарков. Но здесь не думаю, что с детьми, здесь скорее чем-то из прошлого. Ситуация была зависшая. По императору. Допустим, вы ждали от какого-то мужчины. Император – это мужчина Овен, либо мужчина властный, сильный, может быть руководителем, либо же, если он даже не руководитель, то он такой, да, со стержнем, который готов брать ответственность за других, вести за собой. Здесь может быть об этом. Поэтому мужчина, с которым ситуация была зависшая, вдруг неожиданно скажет: все, давай, завтра выходи на работу. Да, давай, завтра будем начинать что-то новое. Да, нужно быстро торопиться куда-то назад в прошлое. Денег заработать. Что-то, ну, тут однозначно связано с работой или с деньгами. Также, если говорить о любовной тематике, что войдет в вашу жизнь. Здесь, может быть, на работу придет некий новый человек, либо он уже недавно к вам пришел, да, потому что карта работы все же говорит, и была какая-то ситуация, зависшая с ним. Здесь она разрешится, причем неожиданно и каким-то образом, ну, скажем так, повторение какого-то сценария, да, здесь может быть как и прежде, потому что карта прошлого говорит о том, что повторение какого-то опыта. Может быть такое, для кого-то нужна именно такая информация. Раз она сейчас пришла, ну, значит, я должна ее озвучить. То есть здесь, возможно, ситуация зависшая была, и она резко разрешится таким же способом, как было когда-то раньше. Повторение некого сценария, некого опыта. И вот такой расклад сегодня был для вас. Извините, если где-то наругала, может быть. Ну, для кого-то это может и полезно. А кто не воспринимает, ну, простите, что-то как-то сегодня понесло. А я желаю вам удачи и всего наилучшего. До новых встреч. Пока-пока.